Всем привет! Мы будем снимать третью часть по котятам. Эта серия получится короткая, только 15 минут, потому что у меня память кончается. Отключить вот это пока. Нормально. Чё? Нормально. У них еще, конечно, глазки не открылись. Мяукает этот. И пчихает. Давайте я сам этого покажу. Засранец. Вот этого засранца. Как он сильно мяукает, и ноги не держит. Ладно. Не будем его всего показывать, потому что он возмущается. Возмущается. Мне вот этот понравился. А мне вот этот и вот этот. Там. Это, кстати, все котята. Смотри. Вот давай. Ну, мне голос. Хочет. Процедура окончена. У него сопельки. Я уже понял. Он так смешно мяукнул. Почему ты так мяукаешь? Вот, лайки, подписывайтесь на канал. Он говорит лайки, подписка. И раз так скажи, лайк, подписка. Ему скажи. Если он скажет мяу, значит это лайк. А если второй мяу, значит подписка. Скажи мяу. Лайк. А еще? Подписка. Да. Не надо цепляйся ты. Не надо, ему животик больно. Нужно так. Ему слишком больно. О, смотри, оно и вылезало. Вот это его лизало. Она меня любит. И большой. И будешь псой. А ты лапца? Нет. Да. Ту-ту. Ой, тихуски. Вам также подвес делать? Угу. Да. Давай их домой отнесем. Они уже домой хотят. Я камеру пока положу. Ага. Покажи, как мы относим домой. Я положила на время. Чтобы их положить. Я их опять как сумку понесу. Ребята, я их опять как сумку несу. Ой, куда-то уже полезли. А мама их не хочет, да? Давай сам буду их ходить. Покажи, как мы поставили. Вот их домик. Да. Ой, черненький.
черненького особенно. Мы про черненького забыли. Пошли. Пошли. Сейчас. Кирилл. Что? Знаешь что? Они похожи. Там есть какой-то домик, они от дождя прячутся. Как теплицы. Знаешь что? Один раз, когда первый котенка, первого бело-серого котенка брал, я слышал, там кто-то шипел, хотя их мама ушла, наверное, папа. Рыжий? А? Рыжая бородач сидела. Компик. Да ведет. Включи. Давно ведет. 15 минут. А, еще 15 минут не прошло. 5 минут прошло? Ну, давайте тогда Компик поиграем. всем пока. Потому что мы записали то, что хотели. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Пока. Всем пока.